Итак, сегодня речь пойдет о забытом интеллектуальном центре Шелкового пути. Но, наверное, сразу представляются воины на конях, бескрайние степи. А вот для древних уйгуров реальностью был мир книг, письма и учености. Они селились в городах вдоль Шелкового пути, создавая культуру, основанную на знаниях. И что особенно интересно, это количество языков, с которыми они работали. И дело не только в языках, они владели и множеством систем письма. Это не было просто увлечением, а целенаправленной, организованной работой. В основном они фокусировались на религиозных и философских текстах со всей Азии. У них даже были целые институты, которые следовали четкому четырехэтапному процессу. Но со временем их подход к переводу, скажем так, кардинально изменился. Они перешли от простого дословного перевода к более уверенному творческому стилю. Так что важно понимать, они были не просто копиистами, а настоящими соавторами. И вот блестящий пример того, как простая проза превращалась в настоящую поэзию. Давайте посмотрим на гения, стоявшего за этой работой, на одного из мастеров. Чинка-Шелли Тутунга помнят как одного из величайших переводчиков своей эпохи. Это был настоящий эрудит, который был достаточно уверен в себе, чтобы улучшать исходники. Его самая известная работа «Сутра золотого блеска» — это монументальный 700-страничный шедевр. Его целью было сделать так, чтобы древние чужие тексты заговорили с новой аудиторией. Эта мощная интеллектуальная традиция не исчезла вместе с уйгурским государством. Их навыки ценились так высоко, что стали просто необходимы Монгольской империи. Они помогали управлять огромным монгольским государством, формируя его законы и культуру. Остается только гадать, как много великих идей дошло до нас благодаря таким вот незаметным героям. Всем привет! Сегодня нас ждет удивительная история о культуре, чьей главной силой был язык. Разберемся, как древние уйгуры стали, по сути, главными информационными брокерами на Великом Шелковом пути. Итак, представьте себе древний шелковый путь. Это ведь не просто дорога для караванов, это скорее гигантский плавильный котел, где сталкивались и смешивались целые империи, религии, великие идеи и, конечно же, языки. И вот в этом бурлящем мире, чтобы не просто выжить, а преуспеть, нужна была какая-то, скажем так, суперсила. И для древних уйгуров такой силой стала именно способность переводить, соединять Восток и Запад с помощью слова. Но чтобы понять, в чем же уникальность уйгуров, давайте сначала сделаем шаг назад. Ведь перевод — это не просто какой-то технический навык. По сути, это одна из самых фундаментальных человеческих потребностей. Но сами подумайте, как только люди начали мигрировать, сталкиваться с другими племенами, им сразу же понадобилось как-то договариваться. Торговля, дипломатия, распространение верований, обмен знаниями — все это было бы невозможно без переводчиков. Можно сказать, это была первая в мире глобальная информационная сеть. Хорошо, но прежде чем мы доберемся до самих уйгуров, заглянем еще глубже, к их предкам, древним тюркам. И вот тут нас ждет настоящая историческая загадка. Просто посмотрите на это. Два китайских источника, написанные практически в одно и то же время. И что мы видим? Один говорит: у тюрок письменности не было. Другой почти следом: у тюрок есть своя письменность. Как такое вообще возможно? Это отлично показывает, насколько запутанными и противоречивыми могут быть древние хроники. Но есть одна совершенно поразительная лингвистическая улика. Есть версия, что одно из древнекитайских слов, обозначающих перевод, происходит от тюркского глагола «тимек», то есть «говорить». Почему? Представьте себе переводчика, который постоянно повторяет «он сказал то», «он сказал это». И вот это «тимек», «тимек», «он сказал», могло просто-напросто закрепиться в китайском языке. Это ведь тонкий, но очень мощный намек на то, как давно и активно тюрки занимались переводами. И вот мы подходим к главному поворотному моменту. Уйгуры, в отличие от многих других тюркских племен, сделали кое-что очень важное. Они перешли к оседлой жизни. И именно этот переход от кочевых стоянок к настоящим городам и стал тем самым катализатором, который запустил их интеллектуальный и переводческий золотой век. Вы только взгляните на этот список. Это же не просто языки, это целая карта знаний древнего мира. Санскрит, тахарский, сагдийский, китайский, уйгурские переводчики были настоящими полиглотами своей эпохи. Их города, такие как Турфан, превратились в мощные интеллектуальные центры, где знания со всего света собирались, переводились, сохранялись и шли дальше по шелковому пути.
И дело было не только в устной речи. Они виртуозно владели самыми разными системами письма. Тут и руническое письмо предков, и свой собственный алфавит, созданный на основе сагдийского, и китайские иероглифы, и сирийское письмо. Это говорит о просто невероятной культурной гибкости и интеллектуальной мощи. Так, и вот это, пожалуй, ключевой момент. Уйгуры не просто механически переставляли слова с одного языка на другой, нет. Они превратили перевод в настоящее искусство, пройдя огромный путь от простого копирования до высочайшего творчества. Давайте проследим эту эволюцию. Начинали они, как и многие, с дословных, буквальных переводов. Особенно, когда речь шла о священных текстах, там было страшно исказить хоть слово. Затем шаг вперед. Они стали спасать знания с уже вымерших языков, например, с тахарского. А вот потом начинается настоящая магия. Они переходят к творческой адаптации, пытаясь передать не букву, а дух текста. Ну а вершиной их мастерства стало то, что можно назвать поэтическим воссозданием. Это когда перевод становится самостоятельным, обогащенным литературным произведением. И, конечно, за этими культурными подвигами стояли не абстрактные уйгуры, а вполне конкретные люди, гениальные переводчики, чьи имена, к счастью, дошли до нас сквозь века. Вот это просто блестящий пример их метода. В китайском буддийском тексте есть сухая протокольная фраза «Произошло землетрясение. Все». А что делает переводчик Шинко Шели Тутунг? Он превращает эту строчку в целый поэтический образ. Он пишет, что в ответ на некое благое деяние с небес посыпались цветы, а сама земля затрепетала от благоговения. Чувствуете разницу? Это уже не перевод в нашем понимании. Это сотворчество. И среди этих мастеров были настоящие звезды. Например, Пратнаракшити, один из пионеров настоящего осмысленного перевода. Конечно же, упомянутый нами Шинко Шели Тутунг, гений поэтического переосмысления. И эта традиция, кстати, очень древняя. Еще в V веке некий Алтун Кюлюк перевел тюркскую народную песню на китайский, став одним из первых культурных мостов. И что самое поразительное, это наследие никуда не исчезло. Когда на мировую арену вышла Монгольская империя, одна из величайших в истории, уйгурские знания и навыки оказались невероятно востребованы. Они, по сути, легли в основу ее административной и культурной машины. Вот просто факт для размышления. В официальном комитете по переводам, который учредил великий монгольский хан Хубилай в XIII веке, как минимум 2 членов были уйгурами. Такие люди, как Анзанг, который служил еще самому Чингисхану, и многие другие продолжали эту великую переводческую традицию уже при монгольском дворе. Они переводили с китайского, тибетского, санскрита. Они были теми, кто обеспечивал работу огромной многонациональной империи. Уйгурская традиция продолжала жить, но уже служа новым правителям. История уйгуров — это очень яркое напоминание о том, что переводчики — это не просто техники. Это хранители знаний, это строители мостов между культурами, а иногда и спасатели целых миров, заключенных в текстах. И это, конечно, заставляет задуматься, а сколько великих историй, поэм и гениальных идей навсегда исчезло для человечества, просто потому, что в нужный момент рядом не оказалось своего переводчика. Давайте на минутку представим себе караваны, которые медленно идут по шелковому пути. Что они везут? Ну, конечно, шелк, специи, но ведь было и кое-что гораздо ценнее. Идеи, философия, религия, научные открытия, мысли, которые буквально строили и разрушали целые цивилизации. И вот вопрос, как эти, казалось бы, хрупкие сокровища умудрялись пересекать языковые барьеры и переживать падение империй? Что ж, сегодня мы попробуем раскрыть эту тайну. И это, пожалуй, главный вопрос. Подумайте только. Великие державы рушатся, города превращаются в руины, а мудрость древних, она каким-то чудом не исчезает. Она продолжает свой путь, передается из поколения в поколение, из одной культуры в другую. Как такое вообще возможно? А ответ на самом деле кроется в титанической работе людей, о которых история часто умалчивает. Это переводчики. Они были не просто лингвистами, нет. Они были настоящими хранителями и проводниками знаний. Без них карта мировой истории выглядела бы, совершенно иначе. Это настоящие невоспетые герои нашей цивилизации. Итак, давайте погрузимся в эту историю поглубже. И первое, что нужно понять. Перевод — это совсем не современная профессия. Это, по сути, фундаментальная человеческая деятельность. Такая же древняя, как и мы с вами. Задолго до того, как появилась письменность,
Устный перевод был вопросом выживания. Без него не было бы ни дипломатии, ни торговли, ни культурного обмена. Но представьте себе встречу двух вождей, которые говорят на абсолютно разных языках. Без человека, стоящего между ними и объясняющего, что к чему, они бы никогда не договорились. Это была, можно сказать, самая первая форма глобализации. И вот что по-настоящему интересно. Самые ранние письменные свидетельства этой работы в Центральной Азии мы находим у древних тюркских народов. И эти находки, я думаю, могут удивить. Эта хронология ясно показывает, практика перевода существовала задолго до расцвета уйгурской культуры. Смотрите, китайские источники упоминают о переводчиках еще в эпоху Хунну. А вот письмо Ишбара Кагана, правителя тюркского каганата в 584 году, исследователи считают, что оно было не просто написано придворным китайцам, а именно переведено. Об этом говорят особые стилистические обороты. И вот это просто блестяще иллюстрирует всю глубину этого культурного обмена. Только вообразите себе эту сцену. Один человек говорит на своем языке, а другой, стоящий рядом, переводит его слова и, возможно, комментирует для окружающих «таймик», «таймик», то есть он говорит. Так, вероятно, и родилось само слово, обозначающее этот процесс. Язык — это ведь живой организм, он впитывает в себя историю. А теперь давайте двинемся дальше и посмотрим, как эта древняя практика привела к настоящему культурному взрыву у древних уйгуров. Именно они превратили перевод в подлинное искусство. Ключевой момент здесь — это, конечно, цивилизационный сдвиг. Уйгуры перешли от кочевого образа жизни к оседлому. Они основали процветающие города-оазисы. И вот этот переход от бескрайных степей к шумным городским центрам стал катализатором для просто невероятного роста грамотности, науки и искусства. Они стали настоящими полиглотами шелкового пути. В их городах звучали все ключевые языки того времени: священный санскрит, официальный китайский, язык торговцев сагдийский. И это было не просто знание пары фраз для торга, нет, это было глубокое владение языками, зачастую на уровне носителей. Но они не только говорили на этих языках, они виртуозно владели их письменностями. Использовали множество алфавитов, от собственного уйгурского до древнего рунического письма гяктюрков. Только вдумайтесь, какой это высочайший уровень интеллектуальной культуры и какая гибкость ума. Причем это не была работа каких-то одиночек-энтузиастов. Уйгуры подошли к делу очень системно. Они создавали целые переводческие комитеты. По сути, это были настоящие научно-исследовательские институты. Переводы там проходили несколько этапов редактуры, проверки. Все для того, чтобы обеспечить точность и качество на уровне, сравнимым с современными академическими стандартами. Но самое главное даже не это. Уйгуры не просто переводили слова. Они переносили на свою почву целые миры мысли, особенно сложнейшую буддийскую философию. И они не просто копировали, они создавали новые шедевры на стыке великих цивилизаций. И в центре этого интеллектуального движения стояла фигура настоящего гения. Человек, который не просто переводил тексты, а возвел перевод в ранг высокого искусства. Его звали Шинко Шелету Тунг. И вот, пожалуй, самый поразительный пример его метода. Он не просто перевел, он сотворил заново. Сухую протокольную фразу «произошло землетрясение» он превратил в произведение искусства, которое передавало глубочайший философский смысл, идею о том, что все во Вселенной взаимосвязано. Это же просто гениально. Его стиль был невероятно смелым и творческим. Он не боялся добавлять пояснения от себя, вставлять новые притчи, даже целые поэмы, чтобы буквально вдохнуть жизнь в древние тексты. Шинко Шелету Тунг был уверен, переводчик — это соавтор, а не какой-то раб оригинала. Но история на этом не заканчивается. Влияние этой невероятной научной традиции никуда не исчезло вместе с уйгурским государством. Нет, оно нашло свое грандиозное продолжение в одной из величайших империй в истории человечества. Что же произошло? А произошла, по сути, прямая передача интеллектуального капитала. Монголы, создавая свою колоссальную империю, отлично понимали ценность уйгурского опыта. Они массово привлекали уйгурских ученых, писцов, администраторов для организации своего государственного аппарата. И это, надо сказать, был один из ключевых факторов их оглушительного успеха. Так что это наследие прямое и неоспоримое. Знаменитые переводческие комитеты, которые основал внук Чингисхана Хубилай, были построены целиком по уйгурской модели. Традиции уйгурской учености стали интеллектуальным двигателем новой, огромной империи.
Это просто поразительный пример того, как идеи могут формировать целые империи. В конечном счете, вся эта история заставляет совершенно по-новому взглянуть на то, как знания путешествуют во времени. Возможно, за каждым великим историческим сдвигом, за каждой революцией в умах стоит тихая, почти незаметная работа переводчика, который просто соединил два разных мира одним единственным текстом. Задумайтесь, сколько таких невидимых нитей связывают всех нас с далеким прошлым. Итак, представьте себе шелковый путь. Сразу в голове картинка. Караваны верблюдов, экзотические товары, шелк, специи. Но что, если самым ценным грузом было совсем не это? Что, если это были идеи? Сегодня мы погрузимся в историю о том, как знания путешествовали по древнему миру. И начнем мы вот с такого вопроса. Какая вообще может быть связь между древнетюркским словом и современным китайским? Кажется, что никакой. Но ответ на этот, казалось бы, простой вопрос может полностью перевернуть наше представление о том, кто был учителем, а кто учеником на великом перекрестке цивилизаций. Наша история начинается задолго до знаменитых уйгурских городов, где-то в бескрайних степях. Там их предки, ранние тюркские народы, столкнулись с абсолютно фундаментальной проблемой. Как понимать друг друга, когда вокруг так много разных языков и культур? Но официальная версия, которую писали их оседлые соседи, была простой. Вот, например, китайские хроники династии Суй утверждают, у тюрков не было письменности. Логично, да? Зачем она тем, кто постоянно в движении? Но, как это часто бывает, реальность была куда сложнее. Потому что другие хроники, написанные примерно в то же время, говорят прямо противоположное. В них упоминается некая письменность, похожая на письменность ху. Так китайцы обобщенно называли северные народы. И это, знаете ли, настоящая историческая загадка. Она как бы намекает, что мы чего-то важного не знаем. И вот она, настоящая ирония. Само слово «переводчик» в древнекитайском языке «ти», скорее всего, было заимствовано из тюркского от глагола «таймак» — «говорить». Только вдумайтесь, именно кочевники, которые постоянно находились на стыке культур, больше всего нуждались в переводчиках, и вполне возможно, что именно они и подарили это понятие своим соседям. А потом случается настоящая революция. Часть тюркских народов, а именно уйгуры, перестают кочевать и начинают строить города. И вот этот переход от юрты к каменному дому, от кочевья к оседлой жизни, он меняет абсолютно все. Смотрите, жизнь в степи требовала чего? Устной традиции, навыков дипломатии. А жизнь в городе породила нечто совершенно новое — библиотеки, ученых и, что самое главное, систематический научный подход к переводу. Это была просто идеальная среда для расцвета интеллектуальной культуры. И вот такие города, как Турфан или Кашгар, превратились в настоящие интеллектуальные мегаполисы своего времени. Это были не просто торговые посты, нет. Это были, если хотите, кремниевые долины Шелкового пути, где главной валютой были не монеты, а знания. Так что же происходит, когда в одном месте собираются лучшие умы, тысячи текстов и идей со всего света? Происходит взрыв. Настоящий культурный и лингвистический взрыв. Уйгурская культура стала многоязычной до такой степени, что это сегодня даже сложно себе представить. Вы только посмотрите на этот список. Уйгурские переводчики не просто знали пару-тройку языков. Они были виртуозами, работавшими с санскритом, китайским, тибетским, согдийским. Они владели десятками языков и разными системами письма со всей Азии. Это были просто суперкомпьютеры для перевода своего времени. И это была не просто работа, это была настоящая миссия по спасению знаний. Они брались за перевод текстов даже с тахарского, а это был уже мертвый язык, и делали это просто из чистого интеллектуального любопытства, чтобы сохранить наследие. Так что же двигало всей этой гигантской работой? В основном, конечно, религия, желание понять великие учения мира. И, как мы видим, подавляющее большинство текстов, которые они переводили, были буддийскими, но они работали и с манихейскими, и с христианскими, и с исламскими текстами. И, конечно, за таким невероятным объемом работы стояли не какие-то безликие песцы. Нет, это были ярчайшие личности, настоящие интеллектуалы, которые смогли превратить перевод в высокое искусство. У них был невероятно системный подход. По сути, это был целый конвейер знаний. Сначала шел дословный перевод, чтобы сохранить максимальную точность. Затем литературная адаптация, чтобы текст стал ясным и красивым. После этого интерпретация с добавлением комментариев и пояснений. Ну а на последнем этапе переводчик мог даже стать соавтором, обогащая оригинал.
И среди этих мастеров был настоящий гений Шинко Шелли Тутунг. Он был не просто переводчиком, а художником слова. Вот посмотрите, сухую протокольную китайскую фразу «произошло землетрясение» он превращал в живую поэтическую картину. В ответ на добрый поступок вселенная содрогнулась, с небес посыпались цветы, и земля запела. Он переводил не слова, а смысл и эмоции. Он был настолько уверен в своей роли культурного посредника, что не боялся даже дополнять священные тексты. Он мог взять и добавить в начало сутры две совершенно новые истории, которых не было в оригинале. Зачем? Чтобы сделать текст более понятным и близким для своей аудитории. Это уже не просто перевод, это сотворчество. И вот что важно. Эта мощнейшая интеллектуальная традиция никуда не исчезла. Наоборот, она стала фундаментом, опорой для одной из величайших империй в истории человечества. И тут на историческую сцену выходит новая сокрушительная сила – Монгольская империя. Завоевав полмира, монголы столкнулись с гигантской проблемой – а как всем этим управлять? Им нужна была не только армия, но и администрация, бюрократия, и они точно знали, кому за этим обратиться. Когда внук Чингисхана, великий хан Хубилай, создал имперский совет по переводам, по сути, мозг всей империи, сколько, как думаете, там было уйгуров среди основателей? 2. Их репутация как лучших интеллектуалов Азии была просто непререкаемой. И если говорить проще, уйгурская интеллектуальная традиция стала операционной системой Монгольской империи. Их письменность легла в основу монгольской. Их методы управления и перевода стали моделью для всей имперской канцелярии. Уйгуры были мозгом за сокрушительной военной мощью монголов. Вся эта история напоминает нам о невидимых героях истории и переводчиках. Они ведь не просто меняли слова с одного языка на другой. Они строили мосты между культурами, спасали целые пласты знаний от забвения и, как мы теперь видим, даже помогали управлять империями. Остается только гадать, сколько бесценных идей и текстов дошло до нас лишь потому, что кто-то когда-то решил перекинуть их через этот языковой мост. Вот представьте себе, целая культура, которая строит свою, скажем так, империю не на завоеваниях, а на переводах, где самый главный герой — это не полководец в доспехах, а человек, который просто сидит над книгой. Сегодня мы как раз и погружаемся в удивительный мир древних уйгуров, народа, который стал, по сути, главным интеллектуальным хабом на всем шелковом пути. И в основе нашего разговора материалы очень интересной лекции о многоязычии и искусстве перевода в так называемом турфанском идикутстве. Хочется понять, как вообще кочевники вдруг превратились в главных культурных брокеров своей эпохи. И вот что меня, если честно, поразило больше всего. Они целенаправленно брались за переводы текстов с уже мертвых языков. Просто чтобы вытащить из них знания. Да, и что самое важное, это ведь не было просто каким-то хобби, знаете, группы интеллектуалов. Этот культурный взрыв, он напрямую связан с их уникальным, можно сказать, цивилизационным выбором перейти от кочевого образа жизни к оседлому, городскому. Именно города, с их стенами, с рынками и, что самое главное, с монастырями и библиотеками, вот они-то и создали ту самую питательную среду. Среду, где грамотность из роскоши превратилась в острую необходимость. И то, что начиналось как необходимость, в итоге стало настоящим искусством. Искусством, которое, в общем-то, сформировало культуру целого региона на столетия вперед. То есть, получается, это не было каким-то внезапным озарением. Мол, а давайте-ка мы станем самым образованным народом в степи. У этого процесса была своя предыстория. Какие-то, может, намеки на эту традицию еще до уйгуров? О, безусловно. Корни уходят гораздо глубже, к их предкам, гуннам и, конечно, гектюркам. У нас есть свидетельства, например, о дипломатической переписке между тюркским каганатом и китайскими династиями. И вот здесь, кстати, начинается настоящий лингвистический детектив. Китайские историки, по традиции, утверждали, что все письма составлялись у них при дворе, на идеальном, выверенном китайском. Но когда современные исследователи смотрят на эти тексты, они замечают очень странные грамматические ошибки. Какие-то обороты, совершенно не характерные для носителя языка. То есть это похоже на то, как сегодня кто-то пишет на иностранном языке, пользуясь онлайн-переводчиком. Сразу видно, что язык не родной. Очень точное сравнение. Да, именно так. И это наводит на мысль, что оригинал-то письма был написан на тюркском,
а уже потом его перевели на китайский. Причем переводил, скорее всего, не китаец, а кто-то из тюркской знати, для кого китайский был вторым выученным языком, а это уже говорит о многом. У них были свои кадры, способные вести диалог с Великой империей на ее же языке. Получается, что китайский двор с его тысячелетней бюрократической традицией в какой-то мере зависел от переводчиков со стороны варваров. Это же само по себе ломает привычную картину мира. Именно. И есть еще более поразительная загадка, уже чисто лингвистическая. Возможно, даже само китайское слово, обозначающее перевод, было заимствовано у тюрков. Древний китайский иероглиф «ти», означавший перевод. Так вот, по одной из теорий он происходит от тюркского слова «диджей» — «сказал». Подождите, как это возможно? Сказал и перевод — это же, совершенно разные вещи. А вы представьте себе сцену переговоров. Тюркский посол произносит какую-то фразу. Его переводчик, повернувшись к китайским чиновникам, начинает свою речь со слов «Он сказал что?», то есть «дэди». И вот эта фраза «дэди», «дэди» повторяется снова и снова. Для китайского уха, которое не знает тюркского, это слово «дэди» становится таким фонетическим маркером всего процесса перевода. И они могли просто взять и заимствовать этот звук для обозначения самого действия. Это называется фонетическое заимствование. Невероятно. То есть целое понятие родилось просто из-за акустической особенности процесса. А были другие примеры такого влияния? Были. И совершенно другого типа. Существовал и другой китайский термин «телешиджень». А это уже, смотрите, семантическая калька, то есть дословный перевод тюркского слова «тильчи». «Тиль» — это язык, а «тильчи», соответственно, человек языка. Китайцы просто взяли эту конструкцию и привели ее по частям. Сам факт, что для такой важной государственной функции они заимствовали терминологию у своих северных соседей и фонетически, и семантически, это показывает, насколько глубоко тюрки были вовлечены в межкультурный обмен с самого начала. Значит, почва была, так сказать, подготовлена. Но все-таки именно уйгуры превратили это ремесло в целую индустрию. Что стало тем самым катализатором? Вы упомянули переход к оседлости, но что вот конкретно меняется, когда ты строишь город вместо того, чтобы ставить юрту? Меняется абсолютно все. Город — это постоянство. Это архивы, которые не нужно возить с собой в сундуках по степи. Это монастырские школы, где знания передаются системно, из поколения в поколение. Это библиотеки, которые становятся центрами притяжения для ученых со всей округи. И вот так возникают такие центры, как Турфан, Бишпалок, Кашгар. Это ведь не просто поселения, это настоящие фабрики мысли. Там книги не только хранят, но и производят, можно сказать, в промышленных масштабах. И письменность, которая у их предков гёктюрков была, в общем-то, короткими руническими надписями на камнях, здесь она превращается в основу всей культуры. И на скольких языках работали эти фабрики мысли? Вот это действительно поражает воображение. Судя по тем текстам, что до нас дошли, они оперировали санскритом, это язык буддийских священных текстов, китайским языком соседней империи, сагдийским, это был, по сути, лингва франка всего шелкового пути, тахарским, тибетским. Позже, когда придет ислам, к этому списку добавится еще и персидский, и арабский. Это же невероятный лингвистический диапазон. Это не просто диапазон, это же абсолютно разные языковые семьи. Это как если бы сегодня кто-то свободно владел английским, китайским, арабским и, языком наваха. Как целая культура могла достичь такого уровня? У них что, была какая-то особая система образования? Скорее всего, да. В монастырских центрах, очевидно, существовала очень продвинутая система обучения языкам. Но что еще важнее, они не были просто пассивными потребителями знаний, они работали в обе стороны. Они переводили не только на уйгурский, но и с уйгурского на китайский, на тибетский, а позже и на монгольский. Они стали универсальными посредниками. Но самый, пожалуй, ошеломляющий факт — это их работа с тохарским языком. Да, это тот самый мертвый язык, о котором мы говорили в самом начале. Но я до сих пор не могу этого понять. Как можно переводить с языка, на котором уже никто не говорит? Нельзя же просто подойти к носителю и спросить: «Эй, а что значит вот это слово?» У них что, была своя какая-то Розетта Стоун? Это отличный вопрос, и у нас, к сожалению, нет на него полного ответа. Вероятно, у них были старые двуязычные словари, глоссарии, составленные еще в те времена, когда Тахарский был жив.
Возможно, сохранились какие-то учебные тексты. Но сам факт, что они брались за эту титаническую работу, очень много говорит об их отношении к знанию. Они ведь не просто хотели общаться с живыми соседями, они хотели вести диалог с ушедшими культурами через их тексты. Это уже не прагматизм, понимаете? Это настоящая страсть к знанию как сокровищу. Сокровищу, которое нужно спасти от забвения. Они были, по сути, такими археологами духа, которые раскапывали смыслы, запертые в старых рукописях. Хорошо, они были одержимы знанием. А что именно они переводили? Какого рода тексты их интересовали больше всего? В первую очередь религиозные. Уйгуры вообще были очень эклектичны в своих верованиях. В разные эпохи они исповедовали и манихейство, и несторианское христианство, но главным их увлечением на несколько столетий стал буддизм. И именно буддистские тексты и составляют основной массив переводов. Чтобы понять масштаб, нужно представить себе буддийский канон Трипитаку. Буквально это переводится как «три корзины». Звучит довольно прозаично для священного писания. Названия бывают обманчивы. Первая корзина – сутры. Это, скажем так, поучения, притчи, истории, предназначенные для самой широкой аудитории. Вторая – Виная. Это уже строгий свод правил для монахов. Как жить, что есть, как медитировать. А вот третья – Абхидхармы – это уже, можно сказать, высшая математика буддизма. Сложнейшие философские и метафизические трактаты. И вот перевести такое – это не просто подобрать слова. Это значит создать на своем языке целый философский аппарат, которого раньше, возможно, и не было. И как они подходили к такой сложной задаче? Сразу пытались передать всю поэзию, всю глубину? Нет, они эволюционировали. На самых ранних этапах мы видим очень дословный, почти механический перевод. В рукописях это выглядит так. Строка на санскрите, а прямо под ней подстрочный перевод на уйгурске. Слово в слово. Но ведь это должно было звучать ужасно на уйгурском. У языков же совершенно разный строй, разная грамматика. Такой перевод должен быть невероятно неуклюжим. Зачем они так делали? Это от недостатка опыта или была какая-то другая причина, может быть, почти религиозная? Скорее второе. Это говорит о почти суеверном благоговении перед оригиналом. Они панически боялись исказить священное слово Будды. Каждое слово оригинала считалось сакральным, и они пытались сохранить его точную копию, пусть даже в ущерб красоте звучания. Похожий трепет мы видим и в ранней истории переводов Корана или Библии. Но со временем, накопив опыт и, я бы сказал, интеллектуальную уверенность, они переходят на совершенно другой уровень. То есть они просто осмелели? Именно. Они начинают переводить не слова, а смыслы. И что важно, не в одиночку. Судя по всему, у них была выстроена целая система, что-то вроде современных переводческих бюро. Работа над одним важным текстом могла вестись в 4 этапа. В 4 этапа? Это как? Один переводит, второй редактирует, третий вычитывает. А что делает четвертый? Можно предположить, что первый делал вот этот дословный подстрочник, второй превращал его в связанный, грамматически верный уйгурский текст. Третий, возможно, был стилистом, который оттачивал язык, делал его поэтичным и ясным для слушателя. А четвертый, вероятно, был главным богословом, который сверял получившийся текст с доктриной, чтобы убедиться, что смысл учения не искажен. Это же уже не просто перевод, это промышленный стандарт качества. И у нас есть примеры таких работ, созданных по этому стандарту. Лучший пример — это перевод сутры «Золотого блеска» по-уйгурски «Алтун-Ярук». А ее переводчик Шинко Шелетутунг — это настоящая суперзвезда уйгурской литературы. Он вывел искусство перевода на какую-то недосягаемую высоту. Он не просто переводил, он, по сути, переписывал текст заново. То есть он позволял себе вольности? Вольности — это еще мягко сказано. Вот вам пример из лекции, он очень яркий. В китайском оригинале сутры есть абсолютно сухая протокольная фраза «произошло землетрясение». Точка. Что делает Шинко Шелетутунг? Он превращает это в целое стихотворение на несколько строк. Он описывает, как в ответ на благое деяние героя с небес посыпались дивные цветы, как зазвучала небесная музыка, как сама земля затрепетала от радости, и вся вселенная откликнулась на это чудо. Он превратил сухое изложение факта в настоящее поэтическое переживание.
Но постойте, это же священный текст. Добавлять что-то от себя, превращать прозу в поэзию — это разве не считалось святотатством? Кто вообще давал ему на это право? Неужели заказчики, там, монахи или правители не говорили ему: «Эй, парень, просто переводи то, что написано»? Видимо, у них было другое понимание верности перевода. Для них целью было не скопировать букву, а донести дух, вызвать у читателя те же чувства благоговения и трепета, которые должен был вызывать оригинал. И если для уйгурского слушателя поэзия работала лучше, чем сухая проза, значит, поэтический перевод был как бы более верным. Но Шинко Шиле Тутунг пошел еще дальше. Он проявил просто неслыханную творческую смелость. В начало текста он добавил две огромные нравоучительные истории, которых в китайском оригинале не было вообще. Он выступил не просто переводчиком, а соавтором, редактором, который счел нужным улучшить и дополнить священный текст для своей аудитории. Давайте сделаем этих людей чуть более реальными. Мы знаем еще чьи-то имена. Кто были эти гении? Да, это очень важно. Это не какие-то безымянные писцы. Мы знаем имя человека, который взялся за перевод с мертвого тахарского Пратнаракшита Ачарья. Именно он перевел знаменитое произведение «Майтрис Семит». А наш гений Шинко Шиле Тутунг, он сам о себе пишет, что он родом из прославленной страны 10 уйгуров, то есть из города Бишбалык. Он был полиглотом высшего класса, точно владел санскритом, китайским и тахарским, а некоторые исследователи считают, что еще и сакским языком. И что стало с этой невероятной традицией после падения уйгурских государств? Она просто исчезла. Нет, и вот это самое поразительное. Она получила вторую жизнь в Монгольской империи. Монголы были гениальными завоевателями, но им катастрофически не хватало административного аппарата для управления огромной империей. И они нашли его в лице грамотных, многоязычных уйгурских чиновников и интеллектуалов. Уйгурская письменность стала первой официальной письменностью Монгольской империи. Уйгуры стали учителями, министрами, дипломатами, а внук Чингисхана, великий хан Хубилай, который основал в Китае династию Юань, создал официальные переводческие комитеты, где уйгуры играли ключевую роль. То есть их навыки оказались востребованы уже на имперском уровне? Именно. И мы знаем имена переводчиков и этого монгольского периода. Анзан, есть версия, что он был личным переводчиком самого Чингисхана. Карунадас, Пратнашири и многие другие. И это не просто имена, которые чудом сохранились на обрывке рукописи. Их биографии, их достижения подробно зафиксированы в официальных китайских династических хрониках. Там перечисляются тексты, которые они перевели, должности, которые они занимали, и даже государственные награды, которые они получали за свою работу. Это показывает, что профессия переводчика имела высочайший государственный статус. Это были не просто ученые, это были столпы империи. Итак, если собрать все это воедино, картина получается совершенно не та, что обычно рисуется при слове «кочевники». Уйгуры были не просто мостом, по которому текли знания с востока на запад. Они были скорее таким мощным культурным процессором, который всасывал информацию со всех сторон, обрабатывал ее, обогащал и выдавал совершенно новый уникальный культурный продукт на своем языке. Абсолютно. Их переводческая деятельность — это не набор каких-то случайностей, а целенаправленная системная работа по созданию универсальной библиотеки мировых знаний. Они буквально коллекционировали мудрость из Индии, Китая, Ирана, Тибета и делали ее своим национальным достоянием. И в процессе этой работы они совершили еще одно чудо. Они выковали собственный язык. Уйгурский язык, благодаря их усилиям, превратился из языка бытового общения в сложнейший инструмент, способный выражать тончайшие оттенки философской мысли. Они создавали новые термины, они оттачивали грамматические конструкции, они были не просто проводниками чужих идей, они были творцами своего языка. В лекции была очень сильная мысль о том, что Шинко Шиле Тутунг и ему подобные своими переводами буквально оживляли мертвые буквы санскритских и китайских текстов. И это подводит нас к вопросу, который на самом деле очень актуален и сегодня, когда мы смотрим кино в дубляже или читаем зарубежный роман. Какова истинная цель перевода? Быть таким невидимым стеклом, абсолютно верным оригиналу, не меняя ни единой запятой?
Или все-таки быть художником, сотворцом, который стремится воссоздать в душе нового читателя те же эмоции и мысли, даже если для этого приходится жертвовать буквой оригинала и идти на смелые творческие вольности. Уйгуры, похоже, свой выбор сделали. Сегодня мы разбираем очень глубокий материал. Речь об искусстве перевода у древних уйгуров. Автор здесь охватывает просто огромный период, от гуннов до Монгольской империи. Да, работа проделана колоссальная. Это, видно сразу. Чувствуется, что автор в теме, собрал массу ценных фактов. Думаю, мы можем помочь, чтобы вся эта работа заиграла, скажем так, новыми красками. Согласен. Давай тогда с самого начала, с первых абзацев. У меня вот такое чувство, что автор как будто долго раскачивается. Есть такое, да. Вступление очень широкое, уходит в общую историю перевода, там Аккад, Египет, и пока доберешься до самих уйгуров, проходит немало времени. Вот, я то же самое почувствовала, мы как будто смотрим на главную тему на уйгуров в перевернутый бинокль. Ага. Она кажется далекой и не сразу ясной. Автор, конечно, хочет дать контекст, показать, что перевод — это древняя практика. Но в итоге самый сок, самая уникальная часть истории, уйгурский феномен, откладывается. И слушатель может просто потерять фокус, не дождавшись главного. Именно. Вступление создает дистанцию. Вместо того, чтобы сразу схватить за руку и сказать: «Смотри, сейчас я покажу тебе нечто невероятное», оно говорит: «Так, подожди, сначала небольшая лекция по всемирной истории». И градус ожидания падает. Конечно. А ведь уйгурская культура перевода настолько самобытна, что заслуживает быть в центре с первой же строчки. Хорошо. Тогда какое здесь решение? Может, стоит просто перевернуть структуру? В смысле? Начать с самого яркого, с самого показательного примера, сразу показать, в чем их уникальность, а уже потом, когда слушатель заинтригован, объяснить, откуда все это взялось. Отличная мысль. Это же классика сторителлинга. Начни с землетрясения, а потом объясняй причины. Ну да. А землетрясение в нашем случае — это, конечно, Шинко Шели Тутунг. Представь, как бы это звучало. Можно начать прям так. Перевод — это не просто замена слов. Иногда это акт творения. Хорошо. Когда древний уйгурский мастер Шинко Шели Тутунг переводил сутру «Золотой блеск», он столкнулся с сухой фразой в оригинале «Произошло землетрясение». Но он не стал переводить ее дословно. Он же там целую картину нарисовал, верно? Совершенно верно. Вместо одного слова он создал поэтический образ. С небес посыпались диковинные цветы, зазвучала небесная музыка. Это же, совершенно другой уровень. Он не переводит, он создает для своего читателя культурный мост к идее, а не к букве. Точно. И вот такой старт сразу задает главный вопрос. Как? Как народ, живший 1000 лет назад, достиг такого невероятного уровня понимания текста, и уже после этого можно органично перейти к контексту? Чтобы ответить на этот вопрос, давайте отмотаем пленку назад и посмотрим на их предшественников. Да. И тогда вся информация о гуннах, гюктюрках, алфавитах — это уже не скучный экскурс, а такое, знаешь, детективное расследование. Мы ищем истоки этого гения. Вот именно. Мы даем слушателю цель, загадку, и каждый факт становится ключом. Это полностью меняет динамику. Кстати, вот этот пример с Тутунгом подводит меня к другой мысли. Прочитав весь материал, я, честно говоря, так и не смог до конца сформулировать, а в чем его главный стержень? Ага. Идея. Фактов очень много, они интересные, но как будто немного рассыпаны, как жемчужины без нитки. Прекрасная аналогия. Да, это вторая точка роста для этого материала. Сейчас он напоминает очень качественную, подробную статью для энциклопедии. Ну да, есть перечень языков, алфавитов, текстов. Да, есть все. Но все это отвечает на вопрос «что?», но не на вопрос «но и что?». Угу. Почему это важно? Какую большую историю все эти факты рассказывают вместе? То есть не хватает такой объединяющей идеи, которая бы превратила набор фактов в повествование, в историю с началом, развитием и концом. Да, автор вскользь упоминает, что уйгуры оживляли мертвые тексты. Но это происходит где-то ближе к концу. А ведь эта мысль может стать тем самым стержнем для всего рассказа. Построить всю работу вокруг этой идеи? А почему нет? Представить всю историю уйгурского перевода как эволюцию. Эволюцию от, скажем так, робкого, почти рабского копирования до зрелой, смелой творческой интерпретации. Которая сама становилась литературой. Блестяще. Это же готовый сценарий.
Смотри, как тогда все выстраивается. Можно разделить рассказ на 3 акта. Акт 1 — ученичество. То есть самые ранние дословные переводы. Да, строка в строку, как пишет автор. И это не недостаток, а необходимый этап. Они относятся к оригиналу с огромным пиететом, боятся исказить священное слово. Это стадия благоговения. Понятно. И факты об этих переводах сразу получают свой смысл. Именно. Дальше акт 2 — обретение голоса. Здесь ключевая точка Майтриса Мид. Его же называют первым настоящим переводом. Почему? Потому что здесь переводчики уже начинают адаптировать текст. Делать его ближе своему читателю. Они уже не просто копируют, они начинают диалог с текстом. Это переломный момент. А кульминацией, 3-м актом, становится кто? Ну, конечно. Шинко Шелетутунг. Точно. Акт 3. Мастерство. Его работа над Алтуньярук — это вершина. Его метод — это уже не вольный перевод, это сознательный творческий акт. Он выступает как соавтор. Культурный медиатор? Да, он пересоздает текст, превращает иностранный трактат в шедевр национальной литературы. И тогда каждый факт, который собрал автор, разнообразие алфавитов, переводческие коллегии, все это начинает работать на эту одну большую историю. И материал из каталога фактов превращается в эпическую историю о том, как целый народ научился создавать на основе чужого собственную высокую культуру. Это, конечно, гораздо сильнее. Безусловно, это дает слушателю не просто информацию, а эмоциональное путешествие и ясную, мощную идею. Хорошо. И чтобы эта история прозвучала мощно, нужно, наверное, и фокус повествования настроить более четко. Сейчас рамки очень широкие, от гуннов до монголов. И мне показалось, что главные герои, уйгуры, иногда немного теряются на этом фоне. Да, ты прав. Слишком широкий охват размывает фокус. Смотри, что происходит. Часть про гуннов и гёктюрков основана на гипотезах. Это интересно, но немного зыбко. А финал? Про монгольский период. Да. Он просто обрушивает на читателя список новых имен Анзан, Карунадас, Пратнашири, и на этом обрывается. Нет вывода, нет итога. Получается такое чувство незавершенности. Мы следили за взлетом, и вдруг рассказ резко заканчивается. Совершенно так. Это как если бы фильм о великом художнике закончился просто титрами с перечислением его учеников, без финальной сцены, где мы видим его главный шедевр. Так, и что можно сделать? Не выбрасывать же материал. Ни в коем случае. Весь материал ценен, но можно его переструктурировать. Представить до и после уйгурские периоды как обрамление, сделать из них пролог и эпилог. Идеальное решение. Часть про гуннов и гёктюрков можно так и озаглавить. Пролог, истоки или первые шаги к письменному переводу. Кратко изложить факты, но подать это именно как предысторию. А потом основная, самая мощная часть про эволюцию уйгурского перевода. Да. А часть про монгольский период становится эпилогом. Например, эпилог, наследие. Или даже как уйгурская традиция создала империю Чингисхана. О, это звучит мощно. Это сохраняет контекст, но держит фокус там, где он должен быть. И самое главное, это позволяет создать сильное, осмысленное заключение. Вместо обрыва на именах можно подвести итог. И как бы он мог звучать? Ну, например, что-то вроде этого. Итак, мы видим, что история перевода у древних уйгуров — это не просто история заимствования. Это великая сага о культурном самоутверждении. Угу. Это путь от осторожного ученичества к смелому творчеству, где переводчик становился поэтом. От дословных переводов сутр до озарений Шинко Шелетутунга, который из мертвых письмен создавал живую литературу. Хорошая формулировка. Уйгуры показали миру, что перевод — это высокое искусство. Искусство, которое может быть инструментом создания собственной философии, государственности. Они не просто сохранили чужое знание, они сделали его своим и заложили тот самый фундамент, на котором их ученики позже построят величайшую империю. Вот это финал. Он не просто суммирует, он придает всему рассказу смысл и масштаб. Он отвечает на тот самый вопрос «ну и что?». В этом и цели — оставить ясное, сильное и запоминающееся послевкусие. Итак, давай подведем итоги. Сформулируем 3 ключевых предложения для автора. Материал-то действительно замечательный. Конечно. Первое — это перестроить вступление. Не начинать с общей истории, а сразу погрузить слушателя в самое сердце уйгурского чуда. Использовать яркий, захватывающий пример.
как с Тутунгом, чтобы немедленно увлечь. Второе — сформулировать четкий центральный тезис, превратить перечисление фактов в захватывающую историю об эволюции уйгурского перевода, от копирования к творчеству. И третье — усилить фокус на самих уйгурах, структурно обрамив их историю, представить периоды до и после них как пролог об истоках и эпилог о наследии. И, что самое важное, завершить рассказ мощным синтезирующим выводом. Мне кажется, эти изменения помогут превратить это глубокое исследование в по-настоящему цельную, захватывающую историю. Будем с нетерпением ждать обновленную версию. Добро пожаловать на дискуссию. Сегодня мы погрузимся в удивительный интеллектуальный мир древних уйгуров. В золотой век своей цивилизации в Турфанском оазисе они создали нечто, поистине невероятное, одну из самых мощных переводческих культур в истории. Только представьте себе, они работали с санскритом, китайским, тахарским, сагдийским, жонглировали разными системами письма, но самое интересное — это даже не что они переводили, а как. Именно. И вот здесь-то, как мне кажется, и скрывается настоящая загадка. Их подход со временем, он кардинально изменился. Они ведь начинали как предельно дотошные, почти механические переводчики. Строчка на санскрите и под ней точный эквивалент на уйгурском. А затем, на пике своего развития, они стали невероятно смелыми, свободными, почти поэтами. И это ставит перед нами ключевой вопрос, который мы сегодня и обсудим. Был ли этот зрелый, художественный стиль, который, ярче всего проявился в работах мастера Шинко Шели Тутуна, актом творческого гения, который обогатил мировую культуру? Или же это был, скажем так, опасный отход от главной заповеди переводчика — верности, в результате которого рождались уже не переводы, а совершенно новые произведения? Я буду доказывать, что это был именно творческий прорыв, что это был признак культуры, достигшей такого уровня, уверенности в себе, что она могла не просто копировать, а вступать в диалог с великими текстами и делать их своими. А я считаю, что такая уверенность граничит с искажением, особенно когда речь идет о священных текстах. Я буду утверждать, что при всей своей красоте этот подход подрывает саму суть перевода и, в общем-то, ставит под сомнение аутентичность переданного знания. Что ж, давайте тогда начнем с главного представителя этого творческого подхода. Абсолютный гений этого стиля — это, конечно, мастер по имени Шинку Шели Тутун. Важно понимать, что его титул «Тутун» — это не просто приставка к имени. Нет. Это указание на высочайший ранг ученого, наставника, интеллектуального лидера. То есть он был не просто каким-то наемным песцом, а одним из столпов культурной жизни. И его шедевром, безусловно, является перевод буддийской сутры «Алтун-Ярук» или «Сутры золотого блеска». Он взялся за эту работу не для того, чтобы просто сделать китайский текст доступным. Его цель была куда амбициознее. Он хотел, чтобы этот текст зазвучал, засиял и стал неотъемлемой частью именно уйгурской литературы. Он видел себя не ремесленником, а художником. И в чем же конкретно это художество проявлялось? В тотальном переосмыслении. Он брал сухие, лаконичные фразы оригинала и превращал их в яркие поэтические полотна. Есть хрестоматийный пример. В китайском тексте просто говорится «произошло землетрясение», сухая констатация факта. А что делает Шинко Шели Тутун? Он создает целый пассаж о том, как от великого благого деяния содрогнулись все 3000 миров, как сама земля затрепетала в 6 направлениях, а с небес посыпались дивные цветы. Вы чувствуете разницу? Это переход от протокола к эпосу. Но он пошел еще дальше. Он проявил невероятную смелость, добавив в самое начало сутры 2 огромные поучительные истории, которых в китайском оригинале паломника и цина просто не было. Это не просто украшение текста. Нет, это акт сотворчества, блестящая культурная адаптация, которая делала текст живым и понятным для его народа. А я смотрю на это совершенно иначе. То, что вы называете блестящей адаптацией, я бы назвала опасной вольностью. Давайте разберемся, с какими текстами мы вообще имеем дело. Мы ведь говорим не о светской поэзии, мы говорим о священном буддийском каноне.
Это, во-первых, сутры, тексты, которые считаются прямыми поучениями самого Будды. Во-вторых, это Виная, огромный сложнейший свод правил для монахов. Ошибись там в одном слове, и ты меняешь весь монашеский устав. И, наконец, самое сложное — Абхидхарма. Это невероятно плотная, почти математическая философская система, которая лежит в основе всего учения. В этих текстах каждое слово, каждый термин имеет абсолютно точное критически важное значение. Но ведь, чтобы передать это значение, иногда нужны не дословные эквиваленты, а как раз творческие решения. Подождите. Сама история уйгурского перевода говорит против этого. Их самые ранние работы, переводы с санскрита, были, как мы уже сказали, построчными. Это называется калькирование. Одна строка на санскрите, под ней точный уйгурский аналог. Почему они так делали? Да потому что понимали. Когда имеешь дело со священным словом, главная добродетель — это смирение и точность. Они боялись исказить учение. А то, что сделал Шинка Шелли-Тутун, при всем уважении к его таланту, это отход от этой фундаментальной ответственности. Добавлять целые главы, которых не было в оригинале, это уже, простите, не перевод, это соавторство. Мы можем восхищаться красотой его стиля, да? Но мы больше не можем быть уверены, что читаем аутентичное учение. Мы читаем его художественную интерпретацию. И, возможно, менее изящный, но дословный перевод — это куда более честный и ответственный подход. Хорошо, но я думаю, что такой взгляд на переводчика как на смиренного слугу, он упускает из виду то, чем на самом деле занимались уйгуры. Они не просто переносили слова из одного языка в другой, они строили целый новый интеллектуальный мир. Поймите, перед ними стояла грандиозная задача — создать с нуля научный и философский язык на тюркской основе. Найти или изобрести слова для сложнейших абстрактных понятий санскритской и китайской мысли, для которых в их языке просто не было аналогов. Это по определению не может быть механической работы. Это требовало глубочайшего творческого погружения. Их целью было не создать шпаргалку для ученых, а сделать так, чтобы эти идеи заговорили по-уйгурски, стали органичной частью их собственной культуры. Да, но здесь есть фундаментальное противоречие. Вы говорите о создании языка для философии. Но именно философии, точность терминологии — это абсолютно все. Передача духа или создание понятного текста — это прекрасное, но очень уж расплывчатое понятие, которые могут служить оправданием для любых искажений. Когда мы говорим об Абхидхарме, о сложнейшей метафизике, произвольная замена или поэтическое обогащение термина может полностью разрушить всю логическую конструкцию. А построчный перевод, который кажется вам мертвым, на самом деле это ключ, который гарантирует доступ к оригинальной мысли, а не к ее художественной интерпретации. Не будем забывать, что уйгурские переводчики были полиглотами высочайшего класса. Они знали и санскрит, и тахарский, и китайский. Они без сомнения могли переводить абсолютно точно, если бы ставили такую цель. И тот факт, что в зрелый период они сознательно выбрали другой путь, говорит о смене приоритетов, где художественная выразительность, возможно, стала для них важнее доктринальной верности. Постойте, так вы утверждаете, что они сознательно жертвовали смыслом ради красоты? Я с этим категорически не согласен. Мне кажется, вы искусственно противопоставляете точность и художественность. А что, если для них это было единое целое? Что, если в их понимании некрасивый, корявый перевод — это и есть неточный перевод, потому что он не способен воспроизвести то воздействие, тот эффект, который оригинал оказывал на свою аудиторию? Но где тогда провести черту? Если переводчик может добавлять целые главы от себя, то почему бы ему не убрать то, что кажется ему, непонятным или некрасивым? Это же очень скользкая дорожка. Переводчик священного текста должен быть как чистое стекло, невидимым проводником света. А Шинкоте Шелли-Тутун, по сути, поставил себя вровень с автором оригинала, решив, что он может улучшить и дополнить его. Это свидетельствует не столько о мастерстве, сколько о колоссальной самоуверенности, которая, на мой взгляд, недопустима при работе со священным каноном. Он берет на себя ответственность изменять текст, который почитается как слово Будды. Это фундаментально меняет статус переводчика. Из посредника он превращается в соавтора, если не в автора совершенно нового произведения. Я не убежден этим доводом. Вы рассматриваете это как проявление какой-то индивидуальной гордыни? А я вижу в этом позицию целой культуры. Это не самоуверенность одного человека.
Это признак зрелой, состоявшейся цивилизации, которая вступает в диалог с другими культурами на равных. Поймите, уйгуры не были просто пассивными учениками, которые благоговейно копируют чужие конспекты. Они были мастерами, которые творчески осмысляли и ассимилировали знания. Что это нам говорит? Это говорит о том, что они видели себя не просто учениками, а равными партнерами в интеллектуальном диалоге. Это признак культуры на ее абсолютном пике. Сам статус Шинко Шелли, как тутуна, учителя, предполагал, что его задача не просто пересказать, а объяснить, раскрыть, сделать учение живым. Его дополнение — это не тщеславие, а встроенный комментарий гениального лектора, который делает сложный материал понятнее и ближе для своей аудитории. Языки их культуры. Встроенный комментарий — это, конечно, интересная формулировка, но комментарий обычно отделен от текста, а он изменил сам текст, и это подводит нас к самому важному вопросу о наследии. Что в итоге более ценно для нас сегодня и для истории в целом? А вот здесь, я думаю, мой аргумент особенно силен. Именно благодаря этому творческому подходу уйгурские переводы сами стали великими литературными памятниками. Алтун Ярук в версии Шинко Шелли Тутуна — это жемчужина всей тюркской литературы, которую изучают как самостоятельное оригинальное произведение. Дословный построчный перевод остался бы пыльным артефактом, интересным лишь, горстке лингвистов. А это живая классика. И более того, иногда этот подход был единственным способом спасти текст для человечества. Возьмем другой памятник — Майтрея Семит. Его оригинал был написан на мертвом тахарском языке и давно утерян. Мы бы никогда не узнали об этом произведении, если бы не уйгурские переводчики, которые создали его творческое переложение. Они буквально выхватили его из небытия и подарили мировой культуре. Разве это не более ценно? Это очень сильный довод, да, особенно в случае с Майтреей Семит, где у нас просто нет альтернативы. Но давайте вернемся к Алтун Ярук, где у нас есть китайский оригинал для сравнения. И что мы видим? Что именно сохранилось? Оригинальная сутра или прекрасное, но совершенно другое произведение, написанное Шинкершелли Тутуном по ее мотивам. Восхищаясь переводом, мы рискуем потерять доступ к оригиналу. Это можно сравнить с современным кинематографом. Есть фильм, который снят по мотивам реальных событий. Он может быть гениальным, получить все Оскары, но никто не будет использовать его как исторический документ. Точно так же и здесь. Произведение Шинкершелли — это великая литература, но можем ли мы использовать его как надежный источник по истории буддистской мысли? Я считаю, что нет. И для философа, для историка религии, возможно, гораздо ценнее был бы тот самый скучный, дословный перевод, который дает доступ к подлинной доктрине, а не к ее художественной обработке. То есть вы предпочитаете мертвую букву живому духу? Я предпочитаю подлинник его вольной интерпретации, когда речь идет о философии и религии. Что толку в живом духе, если это дух переводчика, а не автора оригинала? Сохранение Майтрея Семит — это великое достижение, я не спорю, но в случае с Алтун Ярук мы видим, насколько далеко перевод может уйти от первоисточника. Да, родилось прекрасное новое произведение, но можем ли мы по-прежнему называть его переводом исходной сутры? Это, по-моему, открытый вопрос. Что ж, подводя итог моей позиции. Уйгурская переводческая школа на своем зрелом этапе показала, что перевод может и должен быть высоким творчеством. Они не просто транслировали чужие идеи, они создавали на их основе собственную уникальную литературу, развивали свой научный и философский язык. И это, на мой взгляд, свидетельство невероятной интеллектуальной мощи и культурной зрелости. Их миссия была не в копировании, а в созидании. А я в заключении скажу, что, признавая высочайшие художественные достоинства этих переводов, мы не можем игнорировать фундаментальный вопрос верности. Вот этот свободный подход, особенно в отношении сакральных текстов, он размывает границу между переводом и авторским творчеством. А это значит, что мы должны с огромной осторожностью относиться к содержанию этих, безусловно, великих памятников как к источникам по истории оригинальной буддийской мысли. Они прекрасны, но, возможно, не вполне достоверны. Думаю, сам факт того, что в уйгурской культуре существовали оба подхода, и скрупулезно дословный, и артистически свободный, говорит о том, насколько глубоко они рефлексировали над целями и методами передачи знаний. Совершенно верно. Это доказывает, что наш сегодняшний спор о балансе между верностью и красотой в переводе
так же древен, как и само искусство перевода. И уйгуры не просто участвовали в этом споре, они довели обе его крайности до совершенства. И эта тема, несомненно, заслуживает дальнейшего, самого пристального изучения.